Всем привет! С вами компания Электромотор, и этот видеоролик посвящается турецкому вентилятору Bahçıvan BSMS 300. Компания Электромотор Данный вентилятор используется на фабриках, торговых помещениях, торговых центрах, складских помещениях и других помещениях такого рода. Сейчас мы его распакуем и покажем вам его подробнее. Он упакован в обычную коробку. Его особенностью является то, что он исполнен из металлического корпуса. Это повышает его устойчивость. Как вы видите, корпус у вентилятора закрыт специальной крышкой. Это предотвращает попаданию лишних каких-то деталей, мусора и так далее. Внутри лопасти исполнены из металла. На корпусе сверху отображается вся необходимая информация, его рабочие показатели мощности, производительности, напряжения. То есть у вентилятора 210 Вт, 1,2 ампера. Производительность его 2000 метров кубических в час. Давайте повернем его и посмотрим электрическую часть. Сзади мы видим двигатель, алюминиевый и специальные крепежи квадратные. Еще раз повторюсь, что все полностью исполнено из металла. Здесь мы видим серую коробку, через нее происходит подключение вентилятора, его электрической части. Также очень удобно, что саму крышку, электрическую часть вместе с вентилятором можно снять и почистить, если он засорился. Модель BSMS 300 имеет напряжение 220 вольт. Вы можете приобрести полный аналог этой модели в трехфазном исполнении. Эта модель называется BSTS. Гарантия на такой вентилятор составляет 12 месяцев. Также в комплекте входит инструкция по эксплуатации. В компании Электромотор вы можете приобрести абсолютно любой вентилятор Bahçıvan и не только. Звоните к нам по телефону 044 5303 8. Тем, кто смотрит видео, особые призы и подарки.